ребята, вы на канале Топовый Тян, и с вами Анюта. И это влог на море. Не смотрите на мой вид, я встала в 4 утра, на улице сейчас только светает, если будет видно. Вот. Ну как, почти только светает, уже почти светло. Я очень устала. А нам еще, не знаю, наверное, предстоит ехать часа 4, может. Или даже больше. Короче, не знаю, до 6, думаю, выйдем, а так то посмотрим. Поехали. Не приду, никто не хочет делать то, что я хочу. Ну да, тогда иду, я гуляю как в бреду. Если ты ищешь меня, я буду на пляже, где-то в Майами, я еду в Майами, я еду в Майами. Я работал как конь каждый день и поднимаю телефон. Не лень, американки спрашивают what's your name, и отвечаю я там всяким no name. Везде, где я прохожу, я получаю комплимент. Все говорят, что у меня красивый акцент. Oh my god, все говорят oh my god, когда я говорю, что I'm from Russia, fuck off. Но я иду больше. Короче, ребята, ездим мы здесь, не знаю, час может или 2. Приехали в 10 часов. Домики практически все заняты. Надеюсь, к вечеру успеем хотя бы хоть какой-то дом найти. И вечером, точнее, скоро вас будет ждать типа рум-тура. В этом влоге я покажу дом, который мы выберем. Надеюсь, выберем. А также вот по магазинчикам, да. Спойлеры. Но будет очень интересно. Я вам гарантирую. Поэтому смотрите до конца, пожалуйста. Ну это вообще прикольный.